Привет, ребята! Хочу вам рассказать о приложении Perfluence. Это платформа, которая позволяет блогерам получать офферы от крупнейших мировых брендов. Если ты всего лишь начинающий блогер, но у тебя имеется хотя бы 1500 подписчиков, ты можешь уже сегодня начать сотрудничать с топовыми брендами и получать доход. На платформе более 200 проектов разных тематик, поэтому ты точно сможешь найти релевантные варианты для своего блога. Чтобы начать зарабатывать на своем блоге, тебе необходимо скачать приложение на телефон по ссылке в комментарии, ввести этот ключ, выбрать интересный для тебя проект, подать заявку, опубликовать пост и заработать на этом. Все просто. Кстати, если ты опубликуешь пост на любом проекте в течение 2 недель после регистрации, то получишь 250 рублей. Начни зарабатывать с Perfluence прямо сейчас. Всем привет! Сегодняшнее видео будет поход в лес, заречье. Сейчас перейду речку и сходим, посмотрим, пособираем вообще грибы, если будет. Давно уже собирают, сейчас дожди были, небольшой выход белых грибов, боровики, вот это все. На другом берегу уже 2 лодки стоит, это минимум 2 лодки. В основном там тоже люди переходят, где был мост. Ну и в сторону Тистовки тоже. Конкуренция просто очень большая. Первоначально сейчас люди, кому не лень, все ходят в лес. Делают запас себе. Ну и зарабатывают, как я об этом уже ранее в своих фильмах говорил. Ветерок сегодня. Одежда до сих пор еще тут лежит. Так, это получается перешел на лодке сосед Николай. Ну и думаю, еще Мишка тут. Так, ну что, сейчас я спущу лодку вон ту и уже буду переходить. Вода минимальная, уровень воды. Река полностью высохла. Кто ходит по реке на лодке, говорит, невозможно ходить. Вот так вот. Ну вот, я на другом берегу. Сегодня пасмурно, но дождя нету. Нормально. Погода самое то. Ветерок. Без солнца. Не жарко так. Все заросло снова здесь. Может, чуть позже осенью приду здесь, еще триммером пройдусь. Зарастает кустарник очень быстро. В прошлом году косило, и в этом году уже все в малиннике. Между прочим, уже смотрите, листва как выпадает. Деревья желтеют уже. Заметно уже осень. Осень уже наступает. Вот так вот у нас все это происходит. Может, даже и ночные заморозки были. А мы этого и не замечали, пока путешествовали. Сегодня 17 августа. Открытие охоты на водоплавающую. Ну и услышал первый выстрел. Он где-то вон там на озере. Один раз бахнули. Люди не спят. Ходят на открытие. Сейчас еще первоначально утки еще глупые, они более легче их добывать. Ну там уже опушка леса. Сосновый бор начнется. И будем искать грибы. Ну вот и сосновый бор. Все, здесь ветра вообще нету. Короче говоря, если хотя бы 5 штук найдем грибов,
Я буду считать это победой. Основные грибы в сентябре пойдут. Это так. Сейчас после дождя небольшой выход может есть. Ну, походим. Ясно будет. Не знаю, в какую сторону идти. Опять выстрел второй. Третий. Ножка вон уже собрана. Вон, видите, проверяли. Свежий. Проверка там. А вот гриб первый. Проверяли, но все не нашли. Так, ладно, сейчас ножом срежу, проверим тоже. Где у меня нож-то? Так. В принципе, нормально вроде. Сперва покажу вам. Вот такой красавчик. Или красавец. Видите, белый. Комары появились. Рукой неудобно. Тем более левой. Но он чистый. Ладно, с ножками возьму, потому что непонятно, грибы еще будут или нет. Вот смотрите, буквально рядом вот проверяли, собирали. А вот этот гриб не нашли. И постоянно так. Сколько бы ни искал ты тщательно, все равно после тебя остается. Вот, ладно. Первый гриб наш. Как всегда, беру в пакет. У нас корзинами никто не ходит. У нас только в пакеты. Ну и еще может ведро там. С корзинами людей изредка увидишь. Лучше, наверное, потихоньку идти. Какой толк? Бежать за кем-то. Или еще. Для соления даже я вижу гриб есть. И маховик, что ли, это? Ну да. Вот, пожалуйста, это вкусный гриб. Маховики. 3 штуки. Маховики даже вышли. Смотрите. Тоже возьму. Ну, я уже уверен, что сегодня грибное блюдо у нас будет. Суп сварим или же с картошкой пожарим. Что-то приготовим. Вот еще один маховик. Тоже чистый. Вот он. Какая шляпка. Обалденная. Хорошечная, смотрите. Вроде крупный, но он чистый. Ножки не беру. Все, у нас как бы пришла осень. Грибов будет это, как это сказать, в изобилии. Что и без ножек мы находим даже белые грибы. Вот он. Прям на тропинке вышел он. Красавчик. Фотографию сделать. В телеграм-канале посмотрите фотографии. О, хороший. Ну это, она еще идет в первый сорт, кто сдает. Ножку оставляю. Не, он не нужен. Так, ну что, потихоньку, я вообще медленно иду и время от времени нахожу. Вот еще отпроверяли, видите. Следы. Да каждый день с рассветом, только он начинает рассветать, уже бегут в лес люди. Некоторые, наверное, уже дома. Сейчас время 5 час, ну где-то примерно 5 утра. Я в 4 встал, вон кругом проверяли. 4 встал, пока зарядил аккумулятор на телефоне. И вот сейчас уже в лесу. Сейчас покажу место, вот смотрите.
Везде проверяли, вот, резали. Здесь пятачок, там кругом. Тоже косили уже тут грибы. И так вот идешь вообще ничего нету. И даже вот сейчас я ничего не вижу. Хотя грибы они есть. Не знаю, видите, не видите. Вот, вот он, белый. О, сейчас фотографию хорошую сделаю. Вот. Первый сорт. Первый сорт. Ну, он с дырочками. Внутри хороший. Берем. Прикинь, блин. Оставляют. Конечно же, весь гриб не найдешь тут. Тоже первый сорт. Ой, блин, вот первый сорт, он такой малюсенький. Вот. Такой малюсенький. И уже он. Фокусируется, нет, с дырочком. Вот. А сам гриб хороший. Прям аккуратный такой. Так, сфотографирует уже. Так, лишнее таскать не станем. Тоже проверю-ка. И то вон шляпка с дырком. Хрен с ним возьму. Дома проверю. Белые грибы, они эти маховики. Упругие, хорошие, не мнутся. Вот везде вот тут тоже ножки-дорожки. И тут рано уже, когда-то, может, неделю назад собирали. Что наши находим. Там большие такие шляпки были. Сейчас подойду, покажу. Огромные. Вон. Огроменные грибы. Еще ранее выходили. Везде уже. Везде резали. Капец, тут неделю, наверное, точно уже собирают тоже люди. Видите, нет. Два метра от меня. Бурундук. Это был бурундук. Черники море. Да, в этом сезоне черники, ребят, очень много. Просто 140 рублей по цене. Многие зарабатывают. Тяжкий труд тоже, понятное дело. Она здесь даже не полностью еще созрела она. Какая-то вот красноватого цвета. Сейчас попробую. Вон. Надо. Кисловатый чуть-чуть. С кислинкой. Сейчас уже скоро я съезжу на первую избу с ночевкой. С Туланом поедем, походу. Обязательно надо набрать хоть ведро. Много не надо. Для себя вон. Человек. Первого грибника увидел. Сейчас поближе подойду. А, вон, смотри. Это крупный совсем. Большой. Так, как бы сфотографировать вам. Тоже фотографии делаю. В телеграм-канале посмотрите. Поближе рассмотрите. Он плохой. Такие не берем. Он с червями. А этот быстро прошел. Он уже далеко, его не догнать. С большим рюкзаком
и с ведром. Не знаю, кто он. Лучше потихоньку, ребят, идти, не спеша. Больше найдешь. Если будешь гнаться, удачи не видать. Вот это тоже надо сфотографировать. Красоту. Брусника. Брусника в этом году гниет у нас. Черники много. Брусника мало. И общался я с одним. Говорит, очень много. Прям гниет. Не урожай. Это надо заснять, ребят. Ну, это, ну, это надо показать. Прям, я не знаю. Такая куча. Пипец, тут черники. Прям навалом. Не надо никуда далеко уходить. Ездить, тратить на бензин, тратиться на бензин, топливо. Вон он. Фу, до сих пор еще стреляют. Кислятина тоже. Что-то перебор кислый. Тут проверяли, а этого не нашли. Вот он. Вот что значит идти тихо. Для сдачи первый сорт. Для Олега это уже как бы... Безочку посмотрю. Червей не вижу, но дырки есть. Возьму. Ножка труха она. Нафига мне нужен. Если с червями гриб будет идти, это приемка сразу же останавливается. Не будут принимать. Так. Тут тоже кругом. Ну, блин, ну грибов много было, между прочим. Грибов было много. Прям видно, что очень много собирали. О, Николай. Вижу Николая. Узнал меня по красной шапке. Ночью на Анан пошел. Да, выход прям очень большой был. А с ведром кто прошел? Ведра на скоду мунис? А, много людей, не узнал тоже. Да. Нашел? У меня, смотри. А, видел? Ну, покажи. Вот. У тебя все первый сорт. Конечно, я сам первый. Сам первый. Ты уж домой? А кроме него кто-то там еще есть? Да? Я тогда туда не пойду. Черники смотри сколько. А ты уже гортен мунан? Ага. На. На. Да, сейчас кругом одни ножки-дорожки. Мне достаточно, я уже хоть сейчас обратно пойду. У меня вишгоп там, белый гриб. Но ведь ладно я. Далеко не пойду. А. Колеешь.
Да, Знаешь, еще раз я. да, он, Толя. Мама ходит. Да, Толя. Как вы это знаете? Ладно, пойду. Короче, блин, под каждым деревом люди. Но капец, ребят. Человек за человеком в ту сторону так и идет и идет. Ну нафиг я тут грибалку такую. Так. Ладно, раз нашел, начал уже. Схожу. И все. Пока не успокоится. Да и пока эти маховики не выйдут, тут интереса нет у меня. Маховиков много будет еще в сентябре, еще грибалкой. Красивые будут. Сейчас просто, во-первых, выход был и все уже собрали. Очень много народу ходит. Так, ладно, с Николаем поговорил. Он уже возвращается. Немножко набрал тоже. Он сдает на сдачу. Вчера сдал на 1500. И второй раз еще сходил на 400 рублей. Ну, примерно 2000 рублей в день. Так, потихоньку ходит, зарабатывает. Так, а мы набираем для жарки. Будем готовить. Так, еще один. Долго пришлось идти. Тоже, блин, видно, что с дырочками. Возьму. Ну, первый сорт для сдачи. У Николая в основном все таких размеров грибы. Собрал мелкие. Вот. Я вообще уже не жду, что я найду что-либо. Время от времени случайно на глаза вот попадает везде. Ну, блин, выход приличный тут. Явно тут грибной сезон прошел здесь. Первый выход такой. Потом снова приостановится, если тепло будет. Быстро ягель сохнет. Надо для грибов нужен погода дождливая, сырая и прохладная. Вот. Так, ну, ищем дальше. Налево повернулся и увидел. Прошел буквально недалеко. Этот хороший. Ножку оставляем тоже. Успел выключить. Вот тут резали, видно, ножку резали. И буквально там, блин, 20 сантиметров не нашли. Вот он. Хороший. А вон там человек идет. Вот так вот. Голову поднимешь и человека увидишь. Там слева вообще кричали, там женщина. Тут тоже. Ломали, резали. Что-то сейчас в этом году очень перебор, много людей. Случайно увидел вот пару дней назад, наверное,
Кто-то ломал тут. А здесь он. 2 гриба. Под мхом. Чисто случайность тоже. Орут, как резаные. Вот так вот. Блять, тоже с дырками, но дома проверю. Чисто для сдачи, ребят. Для себя грибы гниют очень сильно. Что-то не крупные и уже с червями. Так, ладно, сейчас еще вот тут пройду и буду возвращаться. Далеко не пойду сегодня. Я набрал уже. С картошкой пожарим. Свежая картошка. Сейчас на огород выйдешь, свежую картошку наберешь и... А знаете, молодая картошка какая вкусная. Ой, мягкая. Мягкая. Такой вот чуть-чуть, как будто ну, немножко есть такая сластина, такая сладенькая. Маховик. Так, да, буду возвращаться. Шабаш. Они тоже выходят. Александра Батьковна. Уже направляются домой. Это во сколько они перешли? Во сколько сюда пришли? После 2 часов, наверное. Вот так вот. Еще одна. Не узнал. Нина, наверное. Нина и Александра. Ягоды собирают. Что-то непонятно. Тут гиганты. Ой-ой. О, труха. Второго даже и трогать не стану. Вон он. Еще больше, крупнее. Все, направо уже не пойду. Все, поверну, ребят, хватит. Сломали и оставили. Ну, это 3-й сорт был, который, видать, уже не принимают. Ух ты. Смотрите, ребят. Какой красавец. С тоненькими ножками. Но этот гриб, он, во-первых, вкусный, во-вторых, не так сильно гниет, как белые грибы. Поражаюсь просто, потому что черника очень много. Вон там 2 человека. Здесь еще один. Вон. Там 2. Здесь вокруг меня только 5 человек. Кого я вижу. Я, в общем, отсюда сваливаю. Ну нафиг.
гриб, ребят. Вон человек. Вот тут человек. Человек. И еще он где-то там. Еще один человек. Капец. И то еще нашел гриб. Вон один. Повернулся еще один. Вон он. Похоже, ножка хорошая. Сейчас гляну еще. Этот выкидываю. Вон он. С дырками. Этот А, нет, тоже, бля. Без очков посмотрел. Видно даже головы червей. Нафиг. Не, бесполезно ножкой брать. Бля, не ожидал. 2 штуки нашел. Прямо из-под ног у грибников. Вокруг меня 10 человек минимум. Представляете? Да. Николай до сих пор еще бродит. Сейчас поговорил с ним. Ну, говорит, с тобой. Ну, я имею в виду, со мной он перейдет речку. А у него внуки еще тут останутся. Вот так вот я, ребята, туда быстро-быстро убежал. Нафиг. Ну там людей больше, чем грибов. Здесь еще вот так пройдусь. И пойду тоже к лодке. И Николаю говорю, иди жди возле лодки. И сейчас приду. Вот такая грибалка. В принципе, неплохая. Нашел. Не ожидал, но еще нашел. И вот еще один. Вот. Ножки гнилые. Не надо писать, что я ножку оставлял, ломаю. Нафиг такие комментарии писать. Мы так собираем. И вот это гнилые ножки вообще не жалко оставлять. Они с червями, понимаете, с червями. А тут ехали сапунта. Горбыли. Вершинки. Ух. Тут, ну, блин, уже сравнялось. Вот вершинки. Там еще бунты были. Так, ладно. Пойду я к лодке, ребят. Хватит. Вот еще маховики 2 штуки. Тоже хорошие они. Не зря пошел за грибами. Но сейчас, пока такой бум у грибников, кому не лень, все побежали в лес. Я это время немножко не буду ходить. Или схожу чисто ради того, чтобы заснять вам видео сбор грибов. А я, в принципе, вот мы это сегодня приготовим. И для нас это не повседневная еда. Есть, нету. Как-то без разницы. Интересно собирать, а кушать, ну, так себе. Это не мясо. Мясо вкуснее. Блюдо из мяса. Хоть из курицы, хоть из чего. Но, конечно же, видео с сбором грибов еще будет. В основном, наверное, думаю, в сентябре. Все, выхожу. Хватит.
перейдем на лодке и домой. Сейчас еще покажу вам, сколько у меня получилось. Где-то 2 килограмма, наверное. Вот такой набор. В основном белые грибы. Нет, даже меньше. Где-то 1,5 килограмма. С картошкой пожарим. Суп не будем варить, лучше с картошкой пожарим. В прошлый раз суп приготовили. Там половину кастрюли съели, а там уже остатки так и остались. Пришлось вылить. Вот. Ладно, на этом буду заканчивать. Обязательно подписывайтесь в телеграм-канал. Фотографии посмотрите. И ждите новые фильмы. Я пошел домой. Надеюсь, Николай уже там. Ну, он идет как бы в сторону лодки. Надеюсь, не придется мне ждать его. Вот такое кино.